Всем доброго дня, в эфире Северокорейский вестник, ветер Чурчхе. Ну что, внуки Ким Ир Сена, зажигаем в этот пятничный вечер. Уже улеглась шумиха первых дней учебного года, школьники отправились добывать знания кто как может. Началась реальная политическая жизнь. После парада в Пекине на площади Тяньаньмэнь европейские лидеры поняли, что над глобальным превосходством Запада нависла тень. Да еще эти странные заявления на самом параде. Публике представлена стратегическая ядерная межконтинентальная ракета. Может, бахнем? Обязательно бахнем. И не раз. Весь мир в труху. Но потом. В ответ этого Зеленский снова собрал коалицию подмоченных в Париже. Спецпредставитель США Витков покинул встречу уже через 20 минут. А Трамп спустил полкана на европейских лидеров. Собака гавкает. Откель вы все это знаете? У нас есть агенты. А хочешь приколюху? Шо? За Путина! Путина! Не нашли ничего лучшего, как и дальше обрывать энергетические связи с Россией. Ну и, конечно, неожиданным сюрпризом стал безвизовый режим в Китай. Теперь практически каждый россиянин имеет возможность поехать посмотреть на китайскую стену. И я посчитал, посещение стены мне стало в 380 рублей. Это вместе с 3 банками пива. Вот так-то. Как сказал Путин, мы ответим зеркально. Но это, видимо, милости просим, только не все сразу. Ну, действительно, здесь есть что посмотреть, и отели тоже хорошие есть. Смотрю отель, чтобы поехать в Питер на несколько дней. Нашла вот такой вот приятный, значит, отель на Петроградке. Все, цены, описание. Хочу выбрать номер. Вот двухместный номер каминный. Здесь лежит мужчина в ванной с лепестками роз. Где-то должны быть фотографии самого номера. Так, опять мужчина раскидал подушки, книги, стоит. Софа, камин, на камине плазма. Угу, интересный номер. Приятная ванна, мне нравится такое. Опять мужчина с виноградом. Здесь его уже нет. А, вот он в душ ушел. Мужчина моется в душе, в костюме, потому что надо, наверное, бежать потом куда-то в другую комнату фотографироваться. Да, переодеть. А, он помылся и переодел костюм в другой. И уже усыпан розами в честь чего-то. Снова уже убранная какая-то часть комнаты. Видимо, съехал. А? Вот он. Это интересная фотосессия. Недостаточно мужчины моющегося в душе, в костюме классическом. Нужно еще найти какой-то более интересный ракурс, чтобы мне захотелось снять этот номер. Не будем говорить, какие ученые заявили, что постоянное сидение в гальюне с телефоном может привести к развитию геморроя. Но так и новости такие, что без слез читать невозможно. Поэтому, дорогие друзья, подписывайтесь на Ветер Чурчхе. Мы вертикальные видео преобразовываем в горизонтальные и печемся о вашем ментальном здоровье. Уже во Владивостоке на экономическом форуме Владимир Путин сделал несколько программных заявлений по экономической ситуации в стране. Свои аргументы против тут же стала выдвигать либеральная оппозиция. Мое мнение по поводу инфляции. Вот смотрите, что это? То есть, если вы... Не надо делать то, что вы... Ну, вот, если вы, например,
Я думаю, что нужно отходить от некоторых капиталистических догм. Как говорил классик, экономика должна быть экономной. Рассказываю вам, как я сделала офигенный ремонт в ванной и не потратила просто ни копейки для этого. Короче, у меня есть муж, и он работает, а я нет. Пока в России установилась теплая и сухая погода, самое время на эти выходные заняться туризмом. Только делайте это под чутким руководством инструктора. На остановках и на обеде никто никуда не уходит поодиночке. Ну, понятно, да? Да. Надо рассказывать. Почему? То, что вы встретились с медведем. Ни в коем случае не бегите, пожалуйста, в нашу сторону. Но у нас небольшой рассказ о своей малой родине. Ты видишь, это наша страна, да? Вот здесь Республика Саха-Якутия. Есть река Алдан, и на берегу реки Алдан стоит поселок Усть-Мая, в котором я провел свое детство. Видишь, на слиянии реки Алдан и Мая. Вот здесь мы с дедушкой садились в лодку, ехали через Алдан на Маю. Вот так по Мае ехали. И вот, доезжая до маленькой реки Харинга, напротив есть тропинка в лес, вот, которая ведет к охотничьему угодью моего дедушки. Вот здесь. Вот когда дедушка ложился спать, я выходил из угодья, шел через лес вот к этому озеру. Здесь стоит лодка на берегу, старая Воронеж. Я садился в эту лодку и долго-долго на веслах плыл вот до этого острова, сюда за остров, чтобы дедушка не спалил меня, как я дрочу. Если мы с тобой корабль, не хочу быть капитаном, не хочу быть лоцманом, а хочу быть боцманом. Но не потому, что боцман сильный, как медведь, не потому, что он большой, а просто я люблю свистеть. Сильный.